Здравствуйте. Здравствуйте. А что у вас написано на футболке? А, это вот эта вот американская а, это фирма, это джинсы, фирма, джинсы, фирма джинсы, которую выпускает. Да. Еще в совке я носил такие джинсы. В, в совке их называли что, в совке не называли, иначе как Врангель. Не иначе как врангель. Ну, вроде такое. Даже в каком-то фильме, каком фильме прозвучала фильме. фраза прозвучала что врангель, врангель это враг советской власти, враг власти а Ренглер... Это американские, это американские джинсы. Тогда было классно купить их от Березки. Были таких магазинов, валютных. Я знаю. Я, а знаю. я а знаю. У нас, а у нас назывались Кориком. Это где это у вас? Это где это у вас? В Болгарии. А вы жили в Болгарии а вы жили, тогда? Я жил в Болгарии тогда. Я и сейчас в Болгарии, я никогда в Рашку не жил. А, вы родились в Болгарии? А, вы родились в Болгарии. Я до тот, до тот момент здесь. У себя дом. У вас просто очень хороший закрыто. Есть, yes, валя языка как -то. еще не считаю. Как? No. как как? как как? Валя его акцента yes. а есть. Ну, его а ощущаю. есть, но я его не ощущаю. ну, я его не ощущаю. Они понимают. <свят> понимают. Они это кто? Они это кто? Некоторые товарищи. Некоторые товарищи, которые нам совсем товарищи, не товарищи. Ну, -то товарищ, то вроде такое. <свят> а сколько, э -э а сколько э -э советских <свят> воинов uh, погибло при освобождении погибло Софии? При освобождении Софии. Когда, в каком году? Ну, во время Но так называемой Великой как Сколько я знаю, на территории Болгарии погибли, видишь как? А откуда же Се это, это вот, <сор earliest> В Болгарии <сор> <сор> русский солдат, песня. Э -э -э Стоит а над горой. Алеша. Мет... Как метить территорию? Вот так заметили. Вот мы здесь, это наши. Так неужели болгары, <мас> об, этом неужели? Не знают? болгары об этом не знали? Вата есть, хватает везде. У нас магазины назывались Каштан. Называли я из Украины. Я из Украины. Я понял. Как вы поняли? Как вы поняли? Я понял, я понимаю все. Все понимаю. По разговору понимаю. Не надо. Я ничего не говорю. Я, я просто вас, вас слушаю. И много чего-то сказал, только этого не знал. Интересно. Много чего-то сказал. Интересно. Ну, Давайте раскройте мне. Давайте э, раскройте мне мои я провалы. Мои бренд, провалы. Когда началось врангер, я все понял. Когда началось что? Когда начало что? Врангер. Бренд, врангер, оттуда и пошло. Я понял. Вот так вот, да? Вот так вот, да. А русские не понимают, русские, думают, что я из России. Они меня думают, что я из России, потому что акцент такой, с Кавказа, интересно получается. Ну, вы же южный народ. вы же южный народ. сейчас я похож на ними, внешне так. Ну, кавказцы южный народ, а вы южный, южный народ. я такое лицо азербайджанец там, какой-то там армян. Я не очень разбираюсь, честно говоря, ну ладно. Я не разбираюсь, ну, вроде бы кто такой, южный. Не так светлое, как скажу. Ну, я из города Харьков. Вы ну, из города Харьков. Знаете, где Это Харьков находится, да? Харьков находится, да? И прекрасно знаю и Харьков, и Суми, и Николаев, и, и Чернигов. У меня друг Черниговая посылка посылали ему. Подарочек маленький. А я у вас никогда не был. А я у вас никогда не был. Ничего, не пришло время, придешь. Они не придут. Как, кстати, у вас настроение? Вы можете оценить круг общения как тебе скажу, создали такое подобие Востока, безразличие, а, как тебе скажу, потребительское общество, скажем так. Апатичное, да? Апатичное, да. Его интересует, как сейчас на Греции пойдет на Тассус отдыхать, сколько стоит там цен, это его интересует. Не, ну, в, это, ну, в, дать, в, в этом нельзя людей осуждать, не это их жизнь и это заработок. Их жизнь, заработок. Вопрос не в заработке, думают, куда отдых, отдохнуть, Думают, какая тачка купить, думают, вот такое. Вы думаете, мы тут не хотим? Думаете, тут не хотим я море видел, я раз, море видел последний 2013 раз. Я море видел последний раз. В 2013 году. В Крыму. Люди хотят отдохнуть, потому что под напряги живут, а эти балуются. Это разница. Что-то есть, что есть. А я хочу в Крым. А я хочу в Эй, Наверное, придет это время. Ты еще молодой, доживешь. Вернут все. Все вернут они. По трохам все вернут. Всегда у нас так говорят, чужой посередине дороги забирают. Это Спасибо будет. вам за добрые слова. Спасибо вам за Пусть думают, что их, не наши. Там, где ступила русский сапог, это вот. Посмотрим. Во-первых, они сапоги не носят. Во-вторых, столько их обуви здесь валяется в Харьковской области. Вы себе представить Зато хорошо живут наши лисы, кабаны. Кабаны. питаются вообще. Питаются брюха. вообще брюха. В начале, в начале 22-го было так, и сейчас, наверное, так. Да, был, когда да. погибнет какой-то украинский солдат, первое, что они делают, снимают берцы. Вот так делают. Да, я знаю. Потому что у них это я знаю. Это у них не знаю. И... знаю. броники снимают, потому что Даже у них их нет, наверное. А, нет на, самом деле у них а нет, на самом деле у них обеспечение достаточно обеспечение плохое, и лезут, плохое и лезут они как крысы. отдельные такие видел, подразделения. Ну, да, ну, да. Все есть, но тем не менее ну, лезут есть, они тем как тем крысы. Менее, лезут, лезут, и лезут, лезут, и лезут, лезут, и лезут, лезут. Знаете, да, а, знаете знаешь, и мрут как мухи, просто как мухи. Просто как мухи. А что делать другого? Мочить. В Мочить, мочить, в мочить. В России скучновато, там денежки нету, Вот здесь бабосики платят. зато можешь погулять, пострелять. Эй, сдохнешь, ну ничего. Сдохнешь, вчера сдохнешь. в Киеве полтора раз... десятка Киеве, человек убили. Десятка человек Было ужасно. Но у нас это, но у нас это. Не хочу сказать, что каждый. Не хочу сказать, что каждый почти. Я, ну, думаю, что почти каждые два дня было перерыв такое. Ладно, спасибо почти, вам, да, да, слова. Спасибо. Так что задача Украины на ну, тот момент, как я понимаю, держаться, пока они изнутри сгниют хорошо. Не знаю, как будет, сколько долго будет, но они гниют, я вижу. Это. Но мы же, изнутри есть... мы же тоже гибнем. Мы тоже Каждый день. Думаю, что я не понимаю, но сейчас решается ваша судьба. Или, или... Да, это так. Или вы да, или потом будет еще страшнее. А, у нас Они, скажут... в, геноцид... а, у нас Воля, Они в геноциде аббас. Они в геноциде мастера. Не дай бог захватить Украину, будет страшно. Это да, будет да, страшно. да, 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 да. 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 Тридцать они сейчас настроены это один раз захват, и мы им покажем. Вот так они думают. От ну, меня, и от и меня и до и границы и с ними Меньше, 40 меньше километров. километров. И шансов зайти, в город, у них за нет. в, город у них нет. Ну, до Волчанска дошли, разрушили его. Волчанска больше нет. Волчанска больше нет. Видел, это страшно. Волчанск на самой на самой границе. Были индустриальный городок, делали много чего. -то. Несколько ну, дней назад на Золчанском было просто северное сияние северное ночью. Ночь. Понимаете? Они Понимаете, они накрывали всем. Накрывали. Там ничего уже нет, ничего. но они крыли всем. Крыли всем, всем. Да. Бомбами, артиллерией, гранатами, ну я имею в виду полевую, реактивную, всем. Просто Смотрит, над городом было просто, было просто северное сияние. Я им говорил такое вы смотрите до тех пор на YouTube, по Discovery, истории из таких каналов, показывает вторая мировая, Гитлер что делал. Говорит, а что будет? Через год, через два немцы отмажутся, вы на очереди. Вот будут показывать каждый день по их истории, по Discovery, что вы и творили. И это будет каждый день. Пройдет время, будут показывать их, что они натворили. А сейчас время такое, что технологии идут вперед. Все за все, камеры, телефоны, все, все документировано. Нет, это не было вторая мировая. Это сейчас все. Сколько мы еще не видели, которые люди снимали. Еще много есть, что-то пока Иногда лучше многого и не, не видеть. Не, не, надо показывать, что они делают. Я, я бы, не честно говоря, делать. от многого, что от, видел, отказался бы. С удовольствием сделал бы так, чтобы я это делал. Я не говорю, что это будет приятная картинка. Ну, мир надо посмотреть, что за люди они. Ну, миру надо, да. Ну, миру надо, да. Ну, надо посмотреть, надо увидеть это. Потому что они сейчас живут спокойную жизнь и думают, что война там где-то далека, там что-то творится. Ну, так они рассуждают. Вас как зовут? Вас как зовут? Николай. Николай. Меня зовут Сергей. Николай. Меня зовут Сергей. Ну, русским да. я говорю, что ну, он, русский он называется меня Андреевич. Меня зовут они все равно не понимают. Все равно не понимают я знаю, что это означает. Они не знают. Вы разрешите а, я наш разговор? Опублику, я, наш, я, я хочу, чтобы украинцы... Я, что это украинцы. Меня ваши показывали. Не надо. Пусть русские очень злятся на мной. Пусть так не знают, что я существую. Не надо. Ваши показывали. И этот Днепровский там, Киевская Русска. Я понял, что вы занимаетесь. Они меня видели. Дай буду так втихаря их. Ну, если я лицо ваше потому закрою, хотя бы говорят, слова ваши, чтобы слышали. Потому что они сейчас, когда увидите, они смотрят тоже ваш канал. Узнаете? Да, я знаю. Да, я знаю. Да, они смотрят. Конечно. А смотрят. я не хочу. Я, Конечно, я, я с Кавказа, я с Владивостока. Я Разрешите, концов. закрою ваше Разрешите лицо. закрою ваше лицо. Дай бог. Окей. По голосу изменить. Ничего. По голосу изменить можно. Ну, я звук изменить. еще 14-го года. Я понимал, что будет. Это так вас не оставят, покой. Но мы не сдадимся. но мы не сдадимся. Жалко, людей. Жалко я предлагал. Жалко. Которые... Больно. Я говорю, Больно. если что-то не дойдут до вас. Дом есть, крыша есть. Я ставлю вас так. Ну, дай Бог не случилось. Говорю, ну все бывает. Это друг Чернигов, я говорю, ну да там, не дай Бог, завтра опять попрут. Что будет? Ну, они так как в м, году уже, как в -м году, попут, году уже не попал. Они просто не смогут. Они просто не смогут. Просто как тебе скажу. У нас и такая поговорка есть. Змея, когда умирает, наимного кусает. Да, это да. да, но будет, такого, да. Таких, бросков, но такого, таких бросков они просто не смогут уже. Но гарить могут бросить там ФАБов, МОБ могут. Ну, это делать. каждый день происходит. Да, я, я, же говорю, я же говорю, я в Харькове. Я да, в Харькове. Там эти немножко отдохнули под Чернигове. Там Беларусь но. Не дай бог, его... дай Николай, я еще раз вас да, попрошу. Николай, Братья, я еще закрою ваше лицо. Я закрою ваше разговоры. Лицо. Я хочу, чтобы ну, украинцы разговоры слышали. Хочу, украинцы... Разрешите. Меня знают? Разрешите. Ничего, закрой так. Я не хочу русские смотреть, понимаешь? Хорошо, хорошо, а. я закрою. Хорошо, хорошо, я, я закрою. Они меня сразу... Я так иногда с... под прикрытием, как говорят, да? Ну, вы же тоже а видите то, что... Они у меня. Вы, что вы что же тоже у меня видите российский. Российский. Я понял все, но... Понимают люди, которые понимают. Ну, я им говорю, что да, я работник да, Белгородского да, городского военкомата. Городского Часто, военкомата. Говорю. Часто говорю. Заместитель начальника. Заместитель начальника. Подполковник, да, Бондаренко, Степан подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Степан да. Андреевич. Хороший вы человек. Ну. Пусть так остается. Хорошо. Хорошо. Хорошо, хорошо. Все будет хорошо. Спасибо Все вам за ваше. Я вас не знал, как канал называется. Ну, это уже нас третий конец. Ну, сносят третий сносят. Нас... братский нас... народ, нас... мать его. Братский народ. Бас, бас энд ко в Украине. Баст бас ко. Ну, бас, бас-гитара, знаете. Бас. Бас гитара, знаете. Бас. Да, да, бас и ко. По-английски. Ну, как рок ролл как Посмотрю на себе стороны. Я не видел себе так. Так я же закрою ваши люди. Так я же закрою вашу. Ну, буду слушать, что я сказал. Да, все правильно и вы сказали. Спасибо вам было, за ваши да. слова. И чатик, и чатик я пишет. И я. чатик пишет. Военные чатик пишут. пишут, пишут. Военные Добрые пишут. слова вам пишут. Добрые слова вам пишут. Дай бог, дай Бог. Всего я хорошего. Руки Всего хорошего. Страшно другое, что здесь наши пропагандосы. Да. Которые, наверное. Да под Кремля несут такое наше население. Вчера была стычка в столице. Какая-то девушка, украинка, собачка себя гуляла. Набросились на нее наши. Было такое. Ну, у нас ну, тоже, вот же, делает, у нас правда. тоже у хватает. У нас тоже Но, что делает пропаганда. Это давали по нашим Я говорю, видишь, что делает? Девушка в собачку гуляла. Ну, она проукраинская. Она из этих болгаров, бессарабских, знаешь, что. Mm -hmm. Ой. Но желает, мне было приятно, тоже, мне было же. с вами было очень, было приятно. Было было очень приятно побеседовать. Знаете, а? после, потока, после потока а, вот этих вот, вот... Кстати, у них настроение, а тоже, вот изменилось. У них настроение тоже изменилось. Я вот я они видела. все... Вот это, вот это все, прыть куда-то вот куда исчезает и появляется, я не знаю, как по-русски, роспач. Как слово по-русски? Роспач. Разочарование. Разочарование. Вот растерянность растерянность, Роспачь появляется. Роспач появляется. И вот эта уверенность в их, словах, в их уже нет. словах уже нет. Сами они не хотят эти, Сами воевать. Не хотят эти воевать. Никто. Я Никто. Другое вам скажу: я никогда им не верю. Нет такой вруливый народ на планете, чем они. Ну, государство, ну болгарское государство Болгарское Болгарское всегда было союзным с Россией. Россией. Поэтому, Поэтому про, я вас спросил про, про, про да, то, сколько да, бойцов того, погибло при освобождении. А не сколько? А сколько. Ни, ни одного. В бо... Болгарии не было боевых действий. Они зашли за неделю, оккупировали, все закончилось. Да, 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 да. Но пропаганда им МВ... да. МВ... МВ... в втемяшивает в голову и совсем другое. Болгария. Они не говорят, когда я скажу, что с Болгарии, ой, сколько наших советских погибло. Погибло. Ни одного. Ноль. А исключая семь человек, если... вы меня на этом да? выкупили, да? Сейчас я вам скажу, где они погибли, что-то знали. Бургас город есть такой, знаешь, на море наш. Но я никогда там не был. Ну, я никогда там не был. Да? Ну, такое такой? В то время крупный город. Вокзал. На вокзале стоят цистерны. И на одной цистерне написано метил. А, Но там они не спирт, понимали, да? что? а там был спирт, а да? А там, там был понял, спирт, Там да. был метил. Но я понял, да? Они побежали, открыли край, начали бухать. И такой наш рабочий кричал, не надо, это отрова, они его застрелили. И потом они сами сдохли. И потом сделали им памятник. И назвали это памятника пьяного советского солдата. Памятник Я Семь погибли. Всем погибли, да, есть такое. Обнимаю вас, спасибо. Обнимаю вас, спасибо Пусть подниму настроение ваши ребята. Не надо сдавать. Правильно. Не надо никогда сдавать. Чего и не было. Если я меня здоровье было, я помог. Понимаешь? Никогда не надо сдаваться на такое зло, иначе потом будет горе семей, детей и все. Это уже было. Это зло это уже, уже было такое. Ну, Когда-то мы, когда когда мы уже, советом, когда поверили, уже советом а поверили, а потом детей, не собственных, не, ели. детей собственных ели. Не, это, не знаю, что за менталитет такой, жадность. Не, и... не, не, это не жадность, не, не, это по-другому называется. Это, это, по называется. это, это кочевники. Кочевники. Орда. Орда. Ну, азиатов. Не зря, когда был по Союзу, говорили русские. Ну, японцы азиаты. тоже азиаты. Но другой менталитет. Другой менталитет. Страшно. Но не буду терять ваше время. Приятно было. Вы, так, не, вы не теряете никогда... мое время. Вы мне бальзам на душу, Николай. Николай. Я говорю и украинцам. Иногда и позитив нужен. Не надо всегда жить с негативом. Что, из, что ты Одно и то же. У нас да, все хорошо, у нас так, у нас так. Когда-нибудь ну, приеду к вам в страну. Когда-нибудь приеду Дохнув к вам в страну. В страну. Ну, сначала в в Но сначала в Крым. Но сначала в Крым. Хорошо, согласен. Я там не был. Серьезно, никогда в жизни не был. А я до войны, до 14 года ездил туда не то, что каждый год, а иногда по несколько раз в год. Это хорошее, курортное. Тепло, приятно. С семьей, у меня тогда. Семьей, у меня туда. Малой был малой еще. Малой совсем. был малой еще совсем. Эх. Я думаю, Эх. что все вернется к своим местам. Ну, время надо. Дожить жить вот, надо. Да, Дожить, да, жить, принести в, стране. в пользу стране. пользу стране. Да. Балтия 45 лет было под ними, И что? пришло время. Я тоже всегда привожу я этот тоже всегда пример. Я всегда привожу этот пример. Ну, даже я сколько помню, читал в ООН никогда не признавали Балтий часть Советского Союза. Никогда не признавали. Совершенно верно. И у них существовало правительство, правительство возгнания. Да, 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 было такое. да, было да. да. Дальше Украина был представитель в ООН. Да. Вроде она была да. в состав Союза, а имела собственный представитель. Кстати, не только Украина, еще, и Беларусь. Украина, еще и Беларусь. знаю ну, за Беларусь. Нет, да, да, не да, да. Украина, Беларусь. да, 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 да. Украина, Беларусь и СССР в целом. И СССР в целом. Там почти больше часть населения Бруссило, как смотрю. Ну, нас бы это но, тоже ждало. Нас бы это тоже ждало. Если бы э, не э, 14-й год, год, не Майдан. нас, нас бы тоже бы ждало то же самое, ждало, что в Беларуси. Тоже, тоже, а тоже, а может и хуже. а может и хуже. Имеется прогрессивных белорусов, они даже и у вас воюют некоторые, но это малая час. Большая часть у них. Но у нас тоже хватает, нас тоже как хватает, вы говорите, Ваты. Тоже и есть. Это. До сих тоже пор. Есть. Четыре года, года активной войны, войны и до, активной до сих пор войны, все равно есть. Это зараза, которая существует, пока человек живой. Ну, война, конечно, пролетела эти ряды, проледила. их, стало значительно, их стало значительно меньше. Они просто притихли. Или, или притихли, я только, или притихли. Я, я только хотел сказать. Но, и все, равно Но и все равно стало меньше. Я знаю многих, кто поменял радикально, радикально, радикально своего зрения и, своего держат, зрения только и держат только хорошие. из них. Вот у нас из нет, нет войны. Что их тянет к Россию, когда они даже там никогда в жизни не были? никогда не знают ни слова на русский. Пропаганда. Все их дети, все их дети в Европу, в Америку. Все любят евро, а любят Россию. Я не понимаю, как так можно. Что-то раздвоение Стокгольмский синдром. синдром. я не понимаю. ну, Жертва, попавшая в руки террориста, заложники к нему, всегда освободившись, оправдывает его. Здесь, по-моему, тот же самый механизм работает. Вы были 300 лет под ними, что случилось? 400? Мы были только 40 лет. Нет, почти 400, а мы были... 300 с чем-то. Чем а мы 45 лет. Представь себе, за 45 лет что натворили. Это а только совок. Сам... Как... Но, Но Болгария Но периодически 40. попадала 40. В, зону Болгария в, зону в зону влияния Российской империи. Российской империи. И это тоже... что? Шо... Шо... После... Было это после освобождения Тасманов, так называемое. Да, да. да так да. называемое. Потом так наш... называемое наши их выгнали, потому что они хотели устроить себе подобие Армения азербайджан да, такое подобие. Именно. Но, именно. ну и наши предки имели яйца, так не будет, нет? ну и... у нас почти 300 лет пытались уничтожить украинский и язык, не, смогли. Ну, не, и не смогли. смогли, не смогли, не смогли, Ну, я вильно владею украинским Хочешь, знаешь, в школе, Хочу, даже, знаете, в школе даже в школе учился на русском. русском. У нас не было украинских школ, не школ, представляете? Украинских у нас, в Харькове, представляете? Было у у нас две, в Харькове было всего две, две, смешанных, две школы. смешанных школы. Все остальные русские. Все остальные русские. Ну, политика отвратительная вещь. Это да. А вы знаете, Это да. когда первое слово написано, славян, в каком веке? Ну, я нет, конечно. Ну, я нет, конечно до 1772 документов у них в России, в общем, в империю, было написано болгарский, болгар. Ну, это славянский язык. Славянский язык. Не. Ну, как болгарский староболгар, такой. староболгарский. Староболгар. Староболгар. Он же потом стал э, и тогда, славянским И тогда Екатерина I, великая польская княгиня, Немецкая. Твоя была жена Петровская? Немецкая. Немецкая. Немецкая, полская ан, ан, ее, ан, Андуцерпская Нет, Дзелма ее называли Это была другая Екатерина И Первая она запретила да, Запретила в их документах Употребляться слово болгарское Заменили его славянское вот было в 1772 году. Не, ну на Софии Киевской она старше, старше, и они, а, они, а, они на написано. Она запретила слово болгарское. А, в этом смысле, все. да. В этом смысле, да. Она запретила это слово. Конечно. От, Конечно. В то время пошла эта история с славянства, славянских языков. А, ну так это у них ну, шовинистическая ну, болезнь. Ну, болезнь. Ну, они сначала все называют это, славянским, ну, а потом все славянское называют русским. Нет, это Карл Чапик сказал. Русские назвали сев славяном, да, потому, это, что этих, это, все Славян, Да, это Карл ну, вот да. Чапик сказал. Карл да. Чапик сказал. Вот так. Именно так. И это слово Византия. Византия не существовала никогда. Это была Восточная Римская Восточная империя. Восточная Римская империя. Восточная да. Римская империя. Да. Вот Византия назывался город, потом переименовали в Константинополь. Константинополь. Ну, Константинополь. Не, это Нет. Нет. Ладно, спасибо, Коль. Значит, ладно, спасибо. спасибо, Николай. Древних болгаров называли Румей одно слово римлян. От слова вот рим, да. От слова рим, да. Приятно было. Дай Бог вам удачи. Держитесь. Навзаем. Бывает. Бывает. Удачи вашим ребятам. Удачи. Дякую. Приемный, приемный человек. Закроем мой мой как он попросил. Трошки изменим голос. И для вас опубликую. А зараз, друзья, я все ж таки закликаю вас. Не бути пасивними, а підтримувати військо. Бо я дивлюсь, що за останні години півтори у нас немає підтримки. Ми гарно почали, друзі, гарно почали, але зупинились. Зупинились, зупинились. Я розумію, що складно, все розумію. Але військо цього не зрозуміє. Люди захищають нас кожен день при всіх складнощах. Кожної миті вже багато років. Тому закликаю вас. Закликаю долучатись. Ось як це робить AAB Германікус. Щиро вітаю, переказую щирі, щиро вдячність від хлопців. І ви бачили вже від горобця вдячність. Робимо так, як робить AAB Германікус. Дякую, друже, дякую. Величезна подяка від хлопців.